Привет! Недавно я делал видео про самых больших змей, которые только удалось снять на камеру. Ролик очень интересный и советую его посмотреть тем, кто не видел. В этом же выпуске я хочу вам показать самых больших крокодилов, которых удалось запечатлеть на видео. Поехали! Самый большой представитель семейства – это гребнистый крокодил, который достигает 7 метров в длину и веса в 2 тонны. Издавна крокодилов почитали и боялись. Это высшие хищники, у которых практически нет естественных врагов. В 2011 году на Филиппинах поймали самого большого крокодила, размеры которого официально задокументированы. Его длина была чуть более 6 метров, а вес 1075 килограмм. Он был самым крупным гребнистым крокодилом из всех, что когда-либо были пойманы живьем и содержались в неволе. На гигантского крокодила охотились в течение 3 недель. В процессе он 4-жды разрывал ловушки из стальных тросов. А как только он был пойман, потребовалось около 100 человек, чтобы вытащить его на сушу и связать. На момент поимки крокодилу было по разным оценкам не менее 50 лет. Его связали множеством толстых веревок, и кажется, будто он абсолютно спокоен. Один из местных жителей даже тронул его за нос. Но этот крокодил не сдается без боя. Ему удалось сломать тележку и ослабить некоторые из веревок. Но он очень устал и измучен, и через некоторое время успокаивается. Лолонг, так звали этого крокодила, умер в феврале 2013 года, прожив в неволе около 2 лет. Уверен, что этот гигант прожил бы гораздо больше, если бы его не поймали люди. В мае 2015 года Чарльз Хелмс на поле для гольфа Баффало Крик заметил громадного аллигатора, медленно идущего, видимо, к водоему. Этот водоем находится недалеко от поля и просто кишит аллигаторами. Этот, видимо, был самый большой, и его видели там неоднократно. Первые упоминания о нем были еще в 2012 году. Аллигатора назвали Игорем, и его примерная длина 4,5 метра. В 2016 году на острове Шри-Ланка крокодил длиной в 5 метров и весом около 900 килограммов пробрался из реки в искусственный канал. Там он представлял угрозу для местного населения, и местные власти приняли решение о его поимке и транспортировке обратно в реку, подальше от людей. Поймать его было задачей не из легких. Однако людям удалось это сделать. Они погрузили его в трактор и осторожно перевезли. На удивление, крокодил вел себя спокойно. Люди доставили его на место, а затем стали подталкивать ковшом в нужном направлении, и через пару минут он скрылся в водоеме. Следующего крокодила зовут Утан, он из Таиланда. Утан родился в неволе и всю жизнь прожил на крокодиловой ферме, где его кормили и показывали туристам. Он был 5,5 метров в длину и весил около тонны. Это видео из Папуа-Новой Гвинеи. В местном зоопарке любят развлекать туристов кормлением огромных крокодилов. Только посмотрите, какой экземплярчик выпал за тушей. Сотрудник, конечно, отчаянный парень. Сначала он оседлал крокодила, а затем поцеловал его. Ну и напоследок расскажу вам о самом ужасном крокодиле, который наводил страх в Бурунди. Его звали Густав. Густав – это крупный самец нильского крокодила, проживающий в Бурунди. Он известен тем, что являлся людоедом, и, как утверждается некоторыми источниками, он убил более 300 человек у берегов реки Рузизи и северных берегов озера Танганьика, хотя фактическое число трудно посчитать и проверить. Густав приобрел в регионе статус, близкий к мифическому. Практически все местные жители знают о нем и очень боятся. Так как Густав так и не был пойман, его точная длина и вес неизвестны. Но в 2002 году было заявлено, что он легко может быть больше 6 метров и весить более тонны. Некоторые оценки указывали длину Густава в 7,5 метров и даже больше.
Это, скорее всего, самый большой крокодил, обитающий в Африке. Густава можно опознать не только по размерам, но и по заметным шрамам от пуль, которые покрывают его тело. 1 на голове, 3 на правом боку и множество на спине. Его правая лопатка, как было замечено, тоже носит следы глубокого проникающего ранения. Обстоятельства получения этих шрамов точно неизвестны, хотя известны многочисленные попытки приезжих охотников или местных убить этого крокодила. По словам некоторых местных жителей, он якобы только охотится на людей и убивает их, оставляя трупы несъеденными. При этом может поймать несколько людей за раз. И особо опасен тогда, когда приближаются к берегу, чтобы спариться с самками. Густав внушил страх не только людям, живущим близ населяемых им водоемов, но и бегемотам. Хотя обычно нильские крокодилы мирно сосуществуют с бегемотами и даже избегают агрессивных особей, защищающих территорию или молодняк, Густав известен тем, что намеренно охотится на них. Со слов одного егеря даже описывалось, как он атаковал и убил крупного самца. Известно, что бегемоты уважают Густава, держа безопасную дистанцию и уходя с его пути. Густав стал основой фильма «Первобытное зло», в котором группа репортеров отправляется в Бурунди, чтобы захватить этого крокодила. Но пока все. Про каких огромных животных, которых удалось снять на видео, еще сделать выпуск? Пишите в комментариях. Ну а я прощаюсь с вами ненадолго. До новых встреч, друзья. Пока!